Дорогі Ігоре, ми зараз з вами в Празі знаходимося. Але книжка, яка вийде до вересня у нашому видавництві «Мерідіан Черновіць, буде про Чернівці, саме про тригою і Починаючи від епохи Черновіць, через епоху Черновці і до епохи сучасної Чернівці. Що для вас є Черновіць, і про що буде власне ця книжка? Вы знаете, мне повезло, я долго живу, мне 64 года. И вот когда ты долго живешь, ты понимаешь, что у жизни три измерения, а может быть даже четыре измерения. И вот черновцы, черновцы вы знаете, сначала для мальчика было просто ну, местом обитания, да, там где ты дружишь, где ты играешь, казаки, разбойники где начинаешь жить стихом. а Потом, чем дольше ты живешь, тем больше ты понимаешь, по дну какого моря или даже океана ты ходил. И для меня самое интересное вот, в написании этой книги было как раз вот это чувство погружения во время, да? вот преодоление пространства. Этот маленький пятачок, я недавно был у нас в нашем городе, был на своей улице, Лермонтова, она теперь называется Кахановского. И я увидел, какая она маленькая, это почти не улица, а двор, дворик. А мне казалось, что это огромный мир. И я не ошибался, это был огромный мир. И вот об этом огромном мире маленького-маленького мальчика я и написал книгу. Оказалось, что мальчик что-то запомнил, оказалось что мальчик вот ступал, ступни мальчика ступали по дну этого затонувшего города. И вот есть такая сказка классическая про принцессу спящую. Угу. И как ее можно разбудить любовью, поцелуем. И я думаю, что внутреннее, вот сейчас я думаю, что вот мое внутреннее чувство, почему я работал с этим материалом, э с этими текстами, почему я так всматривался, вглядывался в своё прошлое. Вот это мой поцелуй. Я хочу, чтобы принцесса снова проснулась, потому что она прекрасна. То. И <реш> что такое у мене за на фестивалі Meridian Черневець в 2010 році, э ви задавали атмосфері, атмосфері фестивалю і Чернівців міста взагалі смак и запах э, червоного сухого? Почему место ассоциируется с вином? Я считаю, что черновцы – это дальнее Средиземноморье. А сущностные категории Средиземноморья – это оливковое масло, хлеб и вино. Вот я думаю, что наше дальнее Средиземноморье это все-таки место, где следует чокаться. И это же не просто вино вино космическое явление почему потому что у него вкус солнца